И проблемы забываются, и вот вершинка изгибается, а значит это снова он. А я снова на рыбалке, да с ультралайтовой палкой, а для головки 2-граммовой подбираю твистерок. Помню технику проводки и не пил сегодня водки, и забросить помогает легкий южный ветерок. А кто-то щуку обожает, а окуней не уважает. Он их не чистит и не любит, и сам себе он портит жизнь. Не рассказывай мне басен, ну а если не согласен с тем, что окунь самый вкусный, так возьми